Булат Ченкалаев, общественный деятель, помощник депутата Госдумы, с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Приветствую всех, приветствую. Так, надеюсь, что связь... Вы слышите нас, надеюсь? Да, я вас хорошо Отлично. слышу. Вот, смотрите, мы вас тоже приветствуем. Уже много версий, разные заявления мы слышали. Я не могу до конца понять только одно. Почему действительно такое возмущение вызвал спектакль? Ну, то есть постановка по всемирно известной песне, которую ставили в разных театрах мира. Почему такое творческое произведение, имеющее конкретного посыла, так задело многих мужчин Дагестана, и не только мужчин, хотя при этом реакция на спектакль в зале вроде была очень адекватная. Люди смеялись даже. Вот вы что скажете? Ну, я считаю, что если у них была адекватная реакция, они неадекватные люди, я так считаю. Потому что на такое не могло быть адекватной реакции. Это по моему мнению. И свое мнение я как бы никому не навязываю. У нас в Республике Дагестан очень много спектаклей и концертов проводилось. И на сегодняшний день тоже проходит. Но такой беспредел и такое, честно говоря, у меня даже слов нет. Это позор. Это позор. Как может человек, мужчина, снимать шорты, одевать трусы, где присутствует очень много и женщин, и мужчин, да и вообще, честно говоря, а девушка, которая чуть ли не в стрингах там, это как, в моем сознании я такое как бы не понимаю. Ну, сложно. Ну, вы должны понять, почему мне сложно это понять, потому что я рассуждаю, несколько иными категориями. Не знаю, может быть, что-то в моей голове там не так, да, но это же спектакль. Или это не имеет никакого значения? Ну, для меня это никакого значения не имеет. Я сам бывал на многих спектаклях, на многих операх бывал. Ну, такое я, честно говоря, никогда не видел. И в дальнейшем, дай Бог, чтобы я такого не видел. И мои родственники, мои близкие тоже, чтобы такого не видели. Это позор. Скажите, произошла какая-то в некотором смысле дискоммуникация. Кто-то кого-то где-то не понял, потому что Хабиб там апеллировал к Министерству культуры, к другим министерствам республики, почему они просмотрели. Собственно, они потом отписали, что там, в частности, Министерство культуры написали, то, что они не отвечают за эту постановку, так как это просто частная некая акция, да? Организаторы сняли помещение, показали спектакль. Собственно, да, придраться к ним не к чему. Но здесь возникает вопрос, если, кто-то что-то недопонял, что, допустим, в Республике Дагестан такой спектакль придется не по душе многим, но и тем не менее они его показали, и возникла такая реакция. Заслуживают ли актеры труппы, организаторы труппы каких-то прямых оскорблений в свой адрес, хотя они никого не оскорбляли впрямую, и каких-то угроз? Правда, угроз я прямых особо не читал, но вот оскорбления были. Заслуживают ли такие люди оскорбления, как вы считаете? Нет, у актеров у них своя специфика и свое мировоззрение на все это. Но я считаю, что по-любому каждый актер, когда едет в чужую республику, он должен как бы знать их традиции. Исходя из этого, они должны как бы ставить свои постановки. Но они же прекрасно понимали, что буквально недавно только закончился бунт с кридами и так далее. И они же знали, они куда едут, что такая реакция может быть. Если они это сделали как бы специально, получается, специально сделали, я не знаю. А потом зачем их извинения? Нам не нужны их извинения после. Как говорится, после драки кулаками не машут. Просто я как бы хочу, посоветовать и другим актерам, и другим вообще певцам. Если вы приезжаете, не надо разводить в нашей республике разврат. Если вы приезжайте с нормальными сценками, с нормальными песнями приезжайте. Дагестан гостеприимный. Мы любим гостей, мы уважаем гостей. Но такого это непозволительно. И никогда не хотели бы, чтобы такое было в республике. Вы не до конца ответили на мой вопрос. Просто в том видео, которое, в частности, если я ничего не путаю, вы как раз на нем и были, вы говорите о таких людях, как эти актеры, вы их называли проститутками мужского и женского рода. Я от своих слов не отказываюсь. Я считаю, что человек, который вышел, это мое сугубо личное мнение, я считаю, человек, который вышел в другой республике, в трусах, в стрингах и так далее, я вообще считаю, что в моем понимании это просто как бы некая такая проституция. Вот так я вам и отвечу. Я от своих слов не отказываюсь. Скажите, пожалуйста, не нужно в нашей республике такой разврат показывать.
Не, я не про то, что нужно, не нужно разврат, я не в этом. Я просто пытаюсь тоже как-то вот понять, какие категории допустимы, какие нет. Ну, то есть вот спортсмены, которые, мужчины в частности, да, спортсмены, которые выступают перед большой публикой, не полностью одеты, назовем это так, это допустимо? А вот те, которые выходят на сцену, не полностью одеты, это недопустимо. Ну, спорт это совсем другая тема. Я понял. Спорт это совсем другая тема. Они как бы показывают свои бои. Но здесь, я не знаю, это перед женщинами и так далее выходит и такое творят, это недопустимо. Парень с девушкой выходит и такое творит. Это, в моем понимании, это недопустимо. Я